Пошукова експедиція Карпати 2017. А це розкопки від купили йдуть доденно. Поїчний. Можна? Ні, я хотів сюди доводила. Стартовая группа в составе пяти человек приехала за три дня до открытия вахты. Вот. Мы навели тут порядок, мы приготовили, ну, дров, наносили воды, построили кухню, построили туалет. Некоторые постройки еще остались с прошлого года, их туристы не разрушили. Хорошо помогло нам МЧС в этом году, выделила автомобиль ГАЗ-66. Вот. И был очень хороший водитель, который, несмотря на что, тоже решил рискнул поехать в гору по мокрой дороге. Вот. Экстремальный подъем, но тем не менее мы забрались сюда и под дождем начали строить этот лагерь. было очень холодно и был сильный ветер. Мы пытались накрывать э, наши инструменты э, какой-нибудь клееной, вот. но был сильный ветер, он это все сдувал, у нас все мокло. Но мы, грубо говоря, грудью закрывали все топоры и стройматериал. Дно? Ну? Вы ну, разбили Не знаю, ну... А не, не, я. Не я. Ночью доходило до плюс два. Спать было очень хоть и спальники у нас теплые спать было очень некомфортно вот плюс все сырое вот но когда мы все закончили все построили погода улучшилась солнышко солнышко вышло Когда поисковики приходят с работы, получается, их надо обязательно накормить, потому что работа здесь повторюсь очень тяжелая, грунт, камень идет очень сложно. Вот их надо накормить, их надо умыть, обогреть, то есть должна быть дрова, должна быть вода питьевая постоянно, должен быть душ. Душ набран, чтобы они могли привести себя в порядок. Вот. Ну и приятная пища. В прошлом году, узнав о том, что будет проходить такое мероприятие, вот, очень захотелось принять участие. Предложили место повара, я не отказалась, поскольку готовить люблю и вроде говорят, как умеем. У ребята, которые собрались, на самом деле больше больш, большая часть неприхотливы, всегда довольны. Девочки у нас опытные, справляются, я за них горой. Другий рік підряд я приймаю участь у пошуковій експедиції Союзу Народна пам'ять мене забезпечили необхідними медикаментами для будь-яких потреб. Також до нас звертаються люди, які живуть високо в горах, тому що їм складно спускати з гір, щоб отримати необхідну медичну допомогу. Наприклад, учора до мене приходив дідусь, який звертався за допомогою, тому що він застудився під час проливних дожів в Карпатах. Я нюхав, по-моєму, ні. А що там може бути? Ми вирішили продовжити дослідження цих холмів. полонейны, вот этих всех склонов, ввиду того, что ну, невозможно было найти за одну экспедицию всех погибших. Поэтому мы оказались правы. В этом году мы поехали практически не зная, где проводить конкретно поиски, поэтому подошли несколько иначе. У нас, мы эту экспедицию все-таки не зря назвали научно-исследовательской экспедицией. Почему? Потому что в первую очередь надо было обследовать все склоны полностью. Те, которые идут от вершины Кукула и дальше вниз в долину. Разбили на 7 участков. Каждый вечер, собираясь, командиры делали отчеты по работам, которые были проведены. Отмечали это все на картах, показывали нам, докладывали. Ставили задачи на работу следующего дня. Были, конечно, участки вообще непроходимые. Там полоса такая, метра, наверное, 30. Дерево поваленное. это ужасно. Но по находкам. Позиции пустые, Хотелось бы получше. Может быть, вот эти ячейки были как охрана какого-то или отвлекающие. Может быть, охрана вот этого хребта была. Вот там дорожка, да, там идет Там даже идет дорога. Да. В таком случае, в таком плане. Но дальше там ничего нет. В интернете практически ничего не указывается в этих событиях. Местные краеведы, с которыми мы там беседовали с, с целью там выявить какую-то, может, дополнительную информацию, они вообще удивлены, удивлены что здесь какие-то были происходили события. А в архивах практически данных никаких нету. Ну, будем продолжать поиски. Вот, как бы, я думаю, нам удастся приоткрыть какую-то тайну столетней давности. площадь поиска она была очень большая. До места работ затрачивали время полтора часа ходьбы. Вот. В общем, никто не стонал, никто не ныл. Вот. Все выполняли свою работу ответственно. Вот. Даже я так считаю, что в этом году она более, более это или коллективы подобрались, люди подобрались более ответственные. Поступово-поступово группы, которые разделились и работали на своих объектах, Виходили на якісь цікаві майданчики, можливо, як це можна назвати правильно. І знахідок ставало все більше і більше. У другій половині, мабуть, експедиції ми все-таки знайшли людські рештки. Дуже довго вони не, їх не вдавалося знайти, хоча основною метою, звичайно, є пошук людських останків. Ми обнаружили місце, интенсивного боя. Мы начали с этой стороны кукола и дошли до той части, где вот останки пошли. Интенсивность боя была обнаружена. Ну, это километров, наверное, около 10. Вот отсюда. Это кардинально отличается от, от ранее наших подходов. Мы все-таки здесь э, на педантность, скажем так, сделали ударение, именно выявить, не выявить, а нанести на карту все, что удастся найти. Все настрелы, все фортификации и так далее, это нам поможет восстановить ту картину боя, которая происходила сто лет назад. Мы сегодня поиски... Мы начали отсюда и сразу же, ну явно здесь не был прорыв, а здесь он уже был сделан. Почему? Потому что вот позиции все наверху, все же знают, что это австро-венгерские, но они у нас полностью заняты россиянами. Угу. абсолютно э, очень по, по очень мощный настрел российский не то что мощный просто просто усыпано, слоями усыпано, да? просто слоями лежит вот но э, сказать что это российские позиции я не могу потому что в глубине есть австралийская бо боеприпас то угу. есть ну, гранаты, патроны, то есть это Занято все. Занятые российскими. Да. Так точно. Да, да. То есть как они заняли? Во-первых, отсюда, вот, э, Женя не даст да, соврать, да, да. мы именно тут вышли на Полоныну, да, и мы лезли правильный. по вот такому, то есть и там есть эти самые. То есть, э, чтобы наступать вот здесь, может быть, они зашли где-то с угла сбоку. и пошли по траншеям, да. И они уже их заняли. То есть тут, вот, здесь интересно. А, это лопатка, что вы рассказываете? Вот это лопатка, ну. а вот это? Мундир. Мундир. Мундир, давайте зараз ми його розможемо. Мундир, звісно. Да, от вот петличка. Інформація про великий прорив в 2016 році у нас була, але ми не могли зачепитися за місце де той прорив відбувався. І от те місце, де ми знайшли останки. Все-таки, скоріше за все, що там і був прорив, тому що найбільша кількість останків, навіть більша кількість, ніж у минулому році, була виявлена, виявлена саме бойових останків воїнів, які знаходилися непохованими на поверхні. От. І два братських поховання, які теж видно, що вони були скинуті в ями в у воронки біля дороги біля бойових позицій, тобто вони навіть не були поховані, не було часу їх навіть поховати. Тут Ну а тут зкітелем розширити. Треба буде. От туди. Ти бачиш, ти зрозумів, що теж треба. Тут окресні окопи теж можеш штурмувати. Може вони і тут лежать, і ось там. Де більш-менш засипаний окопчик або навіть глубинничком пройти. Якщо вони такі речі, їм вже не треба. Не, а там всего две или три прикопки, они копнули фонарик и какую-то железяку тут у него. А чего поровняется. Фонарик Больше им уже видно ничего не интересного стало что сейчас можно смело говорить, здесь были австро-венгерские войска, здесь были немецкие войска, это же союзники, и были русская императорская армия. Скорее всего, русская императорская армия и войска прорвали оборону австрийцев, те, мы можем такую гипотезу сделать, вынуждены были отбросить позиции, но видать того, что это была очень все-таки стратегически важная высота, они усилили, я так понимаю, свежими частями Германии, германских войск и отбили атаку русских. Я так понял, скинули обратно. Почему? Потому что мы здесь наблюдаем, больше пока сейчас находим, как раз тел именно санитарных захоронений бойцов русской императорской армии. Вымалювалась такая загальная картина, что, мабуть, это и есть место прорыва за знахідками, за такой количеством людских решток. Ну, я думаю, что Перспектива проведення експедиції саме в цьому місці досить велика. Я навіть слов таких не слышу в минулому році ще в нас була інформація про військовий цвинтар, який, начебто, от показували кілька людей з різного боку. Його значить, але все сходилося. Інформація сходилася, що він є на одній з полонин біля кукула і. Зробивши першу розвідку, от якраз ми тільки прийшли перший раз туди, ну, ми розуміємо, що якщо є стільки інформації, то, мабуть, є так кладовище, є той цвинтар, от, але ми не можемо його знайти. То підійшла просто місцева людина, дуже зацікавилася нашими знахідками і каже, тут я поряд цвинтар, показав місце і дійсно, зробивши розвідку, ми знайшли ще й цвинтар. Не, не, а вот там одна половина да, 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 за да, куколом, это так він на полонине И находится? то внизу, там чуть-чуть. Да? ниже, да? да? Там линия, э, была интенсивная линия обороны. Ну, там мы тримали то линия... э, точку. Вот Бо там очень много убитых патронов. Ага. Скорее всего, австро-венгерская армия. Мы сейчас а отрабатываем. Кладбище это оно стоит прямо на дороге, поэтому, наверное, мы просто сейчас сделаем обстановление, то есть мы зафиксируем, где лежит, попытаемся выяснить, кто лежит, какие, какие войска. После чего составим план схему и будем выходить с инициативы по восстановлению этого кладбища. Да еще прибор робит на цветном, да Цветной. Ой. -ю. Так, взял. Легенький. А, он важкий, я так не достану. Чекай, я беру. Я беру. Баба -баба -баба. Ох. Ух ты, ух ты, что ты? Это снаряды? Не знаю. Вот Похоже на снарядные, Или патроны. Зависит вот чего. Сейчас, сейчас я очищу глазком заглянуть пусто пусто что ну, ну, он вода вода все не открывай ее дальше выливай из нее воду кулеки в машину кидай в гора маковица по работам по разминированию местности были обнаружены останки солдата при котором была обнаружена медаль вот они эти останки прикопали мы искали родственников познали этого солдата, им оказался Панченко Алексей Прокофьевич, 1898 или 95 года, вот я уже сейчас не помню точно год рождения, уроженец города Москвы. Вот. Было принято решение есть, о передаче этих останков родственникам, которые проживают в Москве. Сейчас мы видим разбросанные кости везде, работу черных мародеров, вот, в которых ничего нет святого, и они ради наживы непонятно какой не гнушается ничем. Вот видите, вот разбросанные кости, ботинки сверху, кости практически разбросаны по всему терроскопу. Вот. Мы, в свою очередь, в любом случае постараемся собрать все, что мы сможем найти, вот и хотя бы фрагменты этих останков все-таки мы передадим родне. Еще были солдаты, то есть, которых обнаружили МЧС, мы когда Пошли нашли их на этой локации. Второй тоже они были очень сильно размородеренные, включая то, что, ну, скажем, варварские, там не по-человечески перерублены кости, окурки в этом раскопе, пробки от бутылок, то есть, ну, сделали мусорником вот это вот захоронение. Вот. Как бы даже, даже слов нет, как описать эти, этих людей, там, которые так, так, так могут относиться вот именно из-за каких-то там непонятных, сомнительных артефактов, которые там продать можно. Так вот относятся к людям. Пряга. Сейчас зачищу. Это, вот да. этот слон, который вам там написано Это, это, есть, это, получается уже вот. А воровка подключает включена. Милочка, на... с бог. С да. бог. Интересная у да. вас работа. Почти а, похоже вообще это, просто... это не работа. Ну, там. А, ну скорее так. Немец был, то есть вот определили, что это был пулеметчик. Вот у него ремень сохранился, поясная часть сохранилась, то есть ремень, э, сумка, с зипом для пулемета то есть ну так как специалист наш сказал это первый номер расчета пулемета немецкого сейчас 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 да, так все не да да ну да люди Люгер. Люгер. Ну это немецкий, да? Немецкий, да? Ну вот видите. Он как в кабуре, видимо, лежал. Да, это же кабура. Можно мне фотки. Гарно вам дякую ему. Під час експедиції, э, крім э, решток Воїнів знайдені, ну, мабуть, сотні, це точно, а можливо, навіть і тисячі експонатів, які поповнять експозиції ну не одного музею України. У нас, перш за все, за предметами повинна стояти інформація. Наприклад, знайшли документи. Я думаю, що. Вони ще дадуть важливу інформацію. В одного з похованих бійців були знайдені документи. Зараз вони, звичайно, ніхто їх не має право відкривати, розкривати. Але вже навіть з того шматочка, того клаптика, який був знайдений, там навіть трошечки було видно ім'я та по батькові. Були знайдені кілька німецьких солдатів, це якраз видно за їх уніформою і те, що ну, я не скажу парадоксально, але не так часто, досить рідкісно є, що в похованні дуже, дуже добре збереглася уніформа. Тобто вона сто років, ті воїни пролежали в землі, ну, збереглись німецькі ковані чоботи, шкіряні, потім мундири з гудзиками. Які ну видно, що це належні приналежність до німецької армії, і на погонах зображення, зображені цифрами, номер полку, і на гудзиках номер роти. Навіть тобто, навіть не знаючи імен е, тих воїнів, ми можемо сказати, що ось саме цей підрозділ, і навіть ця рота тут воювала. Гора Кукол – это одно из, скажем так, оживленных туристических мест. Туристы постоянно проходят здесь мимо. Ребята с удовольствием, участники экспедиции, объясняли, что мы, кто мы, как мы, зачем мы занимаемся этим делом. Больше всего понравились ну, вещи Первой мировой. Это там, гильзы всякие, пули, патроны, да, понравились. Чем? Своей старизной. Я не знаю, они такие, так, как бы побитые, видно, что… Из войны мне просто эта тема нравится. Мне здесь очень понравилось то, что здесь такая атмосфера, что здесь можно найти много чего интересного. Это интересно, это затягивает. Мы из города Первомайска приехали в Карпат, ежегодно выезжаем. И на эту половину приходим обычно проведать тут местных жителей за сыром. И в этом году неожиданно увидели вот этот ваш поисковый лагерь здесь. Детям как всегда интересно, какие-то железяки, военная тематика, покопаться. и детский ум всегда открытый. И это не простой какой-то там в школе бу-бу-бу, патриотические все вот эти нотки. А вот когда уже пределе ясно в руках потрогали, увидели останки солдат. То есть это в голове остается намного дольше. И кто его знает, кем они станут. В последующем может кто-то жизнь построит именно с вот этой темой. этом С утра нам сказали, высотка нужна. Обои уж три дня подряд. А там наша сопка Сапушки со пушки видна. Шарахнула, что-то кричал старшина, а я улетел назад. Очнулся, хлопают по щекам очень болит плечо Не больно так хлопают нежно, слегка Кажется, жив только вот рука Почти оторвала, черт Жаль, все не скажу Мне к утру помирать Но ты-то уж, гад, не уйдешь За баб, за село, да за родину, мать На правую глянул, больно, блядь И левый взялся